сообщение от очевидца, что в районе села произошло падение вертолета Ми-2. При падении вертолет загорелся. Ориентировочно падение произошло в 3 километрах от населенного пункта в районе береговой полосы. По предварительным данным, на борту вертолета находился человека, выживших среди них не обнаружено. В погоне за рекордом ты не думаешь о скорости, и вот о землю вертолета бьются лопасти. Следы от катастрофы тянутся по плоскости, и я стою один у бездонной пропасти. По ту сторону обрыва зубы скалит пресса, как будто в муравейник кинули тухлое мясо. И мало места, на краю тесно, но камеры шлифуют детали скрупулезно. Честно, им наплевать, трус или герой. Им нужен репортаж, катастрофа со звездой. Зачем он это делал? Будет шуметь народ. Все в жизни проходит, пошумят, и это пройдет. Я видел смерть и снял с нее капюшон, и в тот же месяц заработал первый миллион. Принес его домой, отдал любимой половину, а по итогу от нее получил нож в спину. Лежал в больнице и не мог ходить. Она решила, это повод разорвать нить. Ей вечно нужно больше, за что ее винить? Самый лучший способ понять и простить. Деньги не сделали меня счастливым, они сделали мой гараж красивым. Номера ксивы, я не пью, спасибо. Знаю все посты, но не в этом сила. Сила в той, кто останется рядом с тобой. Даже когда ты упал и проигран бой, встанет на колени на асфальт сырой и просто тебе скажет спасибо, что живой. Да, В.Ш. Поклон тебе низкий. Я до сих пор в одежде нахожу твои записки. Все было как вчера, хотя уже прошли годы. Кутузовский, Москва, Нью-Йорк, статуя свободы. Больше ставки, выше риски, ниже тачки, круче диски, выше строчки, Форбса списки. Много верных, меньше близких. Под капотом скейтборд, кикфлип, как в детство, телепорт. Страх перед будущим, мечты о карьере, аттестация, диплом, выпускной в премьере. Глубокий вдох, микрофон проверил и раскачал актовый зал, хоть никто не верил. Я до сих пор молюсь, чтоб небеса мне помогли, чтоб корабли моих надежд не застревали на мели. Я до сих пор молюсь, чтоб тормоза не подвели. Покойся с миром, Ратмир, покойся с миром, диджей Дли. Ничто не вечно под луной, за все придет расплата. Я раньше делал что угодно, чтоб достигнуть результата. Приоритет победа, а не зарплата. Подняться вверх, а не упасть в глазах младшего брата. Ты никогда не знаешь, как закончится этот полет. Кто победит в борьбе, пилот или вертолет? Пристегни ремни, мертвая петля. Отключаю двигатель, конец связи, земля. Пускай сигналят микросхемы о неисправности системы. Небо закрыто для полета, а я стою у вертолета. На смену дня приходит вечер, в динамиках кричит диспетчер. Небо закрыто для полета, в руках ключи от вертолета. Пускай сигналят микросхемы о неисправности системы. Небо закрыто для полета, а я стою у вертолета. На смену дня приходит вечер, в динамиках кричит диспетчер. Небо закрыто для полета, в руках ключи от вертолета.